Мы живем на первом этаже, с мужем с утра уехали по делам. Я инвалид второй группы. Окна все приехали, выбили, выбиты. Дверь. Ничего нет. Абсолютно. Почалась эта тревога, мы с начала... Бігли, хоч між двома стінами стати. Потім вибух один за другим. Ми дуже всі перелякалися, повибивало вікна, двері, всі двері скручені, валяються у коридорах у нас. Ми якомога швидше до, добер... добратися до першого поверху, щоб там може бути, ну, наче як у безпеці. Коли ми услышали перший взрив, я побіжала за дітьми. Когда я забрала детей, мы добежали до угла дома, непосредственно в 50 метрах прозвучал еще один мощный взрыв. Это был самый мощный. И потом посыпались стекла, все посыпалось, люди испуганные. Ну, нету просто никаких слов. Как и что можно объяснить, честно. Доброе.